На Тя, Господи, уповах, да не постыжуся вовек. Правдою Твоею избави мя и изми мя. Преклони ко мне ухо Твое, ускори изъяти мя, буди ми в Бога. Защитителя и в дом прибежища, еже спасти мя. Яко держава моя и прибежище мое еси Ты, и имени Твоего ради наставишь имя и препитаешь имя. Изведешь имя от сети сия и уже с крышами, яко Ты си защититель мой Господи. В руце Твои предложу дух мой, избавил мя си, Господи Боже истины. Возненавидел си хранящие суеты, вот час же на Господа уповах. Возрадуйся и возвеселюся о милости Твоей. Яко презрел еси о смирение мое, спасал еси от нужд душу мою. И неси меня затворил в руках вражих, поставил еси на простране нозе мои. Помилуй меня, Господи, яко скорблю, смятеся ярости, око мое, душа моя и утроба моя. Яко исчезе болезни живот мой, лето моя воздыханих. Изнеможе нищетою крепость моя и кости моя смятошася. От всех враг моих бых поношений и соседом моим зело. И страх знаемый моим видящим, а вон бежаша от мене. Забвен бых, яко мертв от сердца бых, яко сосуд погублен. Яко слыша гождение многих живущих окрест. Негда собратися и вкупе на мя прияти душу мою совещаша. Аз же на тя, Господи, уповах грех, Ты еси Бог мой. В руку Твоей жребий мой избави мя из руки враг моих и отгонящих мя. Просвети лице Твое на раба Твоего, спаси на милостью Твоею. Господи, да не постыжуся, яко призвах Тя. Да постыдятся нечестиви и снидут в ад. Немы да будут устны льстивые. Глаголище на праведного беззакония, гордынью и уничижением. Коль многое множество благости Твоя, Господи, уже скрыл еси боящимся Тебе. Соделал еси уповающим на Тя пред сыны человеческими. Скрыешь их в тайне лица Твоего от мятежа человеческа. Покрыешь их кровью от пререкания язык. Благословен Господь, яко удиви милость свою во граде ограждения. А жрех во иступлении моим отвержен есть от лица очию Твоею. Сего ради услышал еси глас молитвы мои, я в неда возвах к Тебе. Возлюбите Господа все преподобнее Его, яко истины взыскает Господь.
и воздает излишне творящим гордыню. Мужайтесь и докрепится сердце ваше. Си уповающий на Господь.